Сегодня готовим очень хороший, прекрасный хлеб и достаточно простой хлеб на ржаной и пшеничной муке. Многие этот хлеб знают как дарницкий. Это действительно очень простой рецепт, который замешивается буквально одной лопаткой, и хлебушек уже готов к концу дня. Очень вкусный, полезный, ароматный, и я не знаю никого, у кого бы этот хлеб не получился. Как обычно, все ингредиенты для этого рецепта будут в описании, и сейчас они есть на экране, и давайте готовить. По рецепту для этого хлеба нам понадобится 300 грамм закваски. Это достаточно большое количество, поэтому для этого рецепта лучше всего приготовить опару с вечера. Сейчас у меня где-то 9:30 вечера, и я готовлю опару. Здесь я смешиваю 50 грамм пшеничной своей стопроцентной закваски, можно использовать пшеничную или ржаную. Сюда же я добавляю 125 грамм ржаной муки и 125 грамм воды. В классическом дарницком рецепте обычно используется обдирная ржаная мука, но у меня, к сожалению, не оказалось, поэтому я использую цельнозерновую ржаную муку. Всю эту массу хорошенечко перемешиваем, она получается густая, выравниваем ее поверхность, накрываем крышкой и оставляю ее при комнатной температуре до утра. Если у вас дома намного жарче, то ваша закваска может быть готова раньше, поэтому учитывайте это время. Сейчас у меня уже утро, и посмотрите, как поднялась моя закваска. Она стала очень пушистой, воздушной и увеличилась в объеме примерно в 4 раза. Она очень хорошо пахнет. Дома у меня сегодня прохладно, поэтому воду я беру достаточно теплую, около 28 градусов по Цельсию или 82 по Фаренгейту. Температура введения этого теста благоприятная 24-26 градусов по Цельсию, 75-79 по Фаренгейту. На одну буханочку хлеба нам понадобится 230 грамм воды. Я выливаю большую часть, но немножко я сохраню отдельно для того, чтобы развести потом солод. Посмотрите, как хорошо выглядит моя закваска. И перекладываем всю нашу закваску в воду. Здесь как раз у нас получилось 300 грамм, это то, что нужно по рецепту. Закваска очень липкая, поэтому иногда можно помочь себе ножом или вилкой, чтобы отделить закваску от лопатки. Сюда же в воду и к закваске я добавляю растительное масло, по рецепту нам понадобится 12 грамм. Все это хорошенечко перемешиваем. Масса должна получиться более-менее однородная, без больших кусочков закваски. Остатки воды, которую мы сохранили ранее, сейчас ставим на весы и сюда добавляем соль и солод. Соли нам понадобится 10 грамм. Я буду использовать для рецепта 25 грамм ржаного солода. Это экстракт ржаного солода. Если у вас такого нет, можно заменить его либо на мед, желательно темный мед, либо если совсем ничего нет, то можно заменить просто на сахар. Все это хорошенечко перемешиваем с остатками воды и солью, и эта жидкость готова для введения в тесто. Объединяем наши ингредиенты и снова все хорошенечко перемешиваем. Вся масса становится более коричневая по цвету и начинает пахнуть больше солодом. Вот так она в конечном итоге выглядит, светлая коричневая масса, и теперь самое время добавить муку. Здесь мы будем использовать смесь муки. Сначала я добавляю 200 грамм пшеничной белой муки. По рецепту можно использовать либо первый сорт, либо второй сорт. И также я буду использовать ржаную муку. Сегодня буду использовать вот эту, это цельнозерновая ржаная мука темного цвета, называется темная. Сюда же я добавляю 130 грамм ржаной муки. И все это снова хорошенечко перемешиваем. Это тесто получается очень мягкое, оно хорошо вымешивается лопаткой, и сюда не нужно забираться руками, потому что масса очень-очень липкая. Тесто очень хорошо вымешивается, в принципе можно замесить его и вилкой, и лопаткой, если есть деревянная лопатка, тоже подойдет, но силиконовой лопаткой, мне кажется, это делать удобнее, к силиконовой лопатке тесто меньше прилипает. Уделяем этому процессу достаточное время для того, чтобы не было непромесов, потому что это единственный замес, который мы будем делать в этом тесте. Поэтому, если вдруг остались какие-то непромешанные части муки в центре, они могут также остаться и в хлебе. Поэтому еще раз уделяем внимание и хорошо вымешиваем тесто. На этом этапе мы тесто закрываем и оставляем его на отдых минут на 30-40 при тех же температурах, которые я показала. Соблюдаем температуру введения теста. У меня тесто уже простояло 40 минут, и внешне оно практически никак не изменилось, но если посмотреть снизу, то видны уже какие-то начальные признаки снова брожения.
Вот так тесто выглядит, и теперь нам нужно будет подготовить форму. У меня это металлическая форма, ее нужно обязательно смазать растительным маслом. Добавляю небольшое количество и хорошенечко прохожусь кисточкой по всем сторонам. Особенно тщательно уделяю внимание углам. И практически все на этом, представляете, теперь нам нужно просто переложить тесто в форму. Проще всего это сделать с помощью вот таких кондитерских шпателей. Перекладываем все тесто, потом я беру силиконовую лопатку, опускаю ее в воду и начинаю выравнивать тесто по форме. Как мы его выровняем, так оно и запечется, потому что оно поднимается и остается вот такими буграми, если оставить бугры на поверхности. Поэтому я уделяю еще раз внимание тому, как выглядит мое тесто, разглаживаю поверхность. По необходимости также смачиваю снова лопатку водой и снова прохожусь по поверхности. Проще всего это сделать такими быстрыми движениями, как бы сгладить поверхность и выровнять ее со всех сторон. Если у вас такой силиконовой лопатки нет, то все то же самое можно сделать с помощью обычной ложки. Обмакиваем ложку в воду, поворачиваем ее обратной стороной и обратной гладкой стороной ложки выравниваем тесто и всю поверхность. Ну и все, практически здесь все готово. Сейчас тесто у меня занимает чуть меньше половины формы, и оно должно теперь подниматься до тех пор, пока оно не увеличится в объеме в 2 раза, может быть даже чуть-чуть побольше. Я накрываю его сейчас пленкой и убираю в тепло, потому что дома у меня прохладно. Тесто у меня будет стоять примерно 2-3 часа. Для расстойки своего теста я слегка нагрела духовку и теперь убираю его в духовку. И вот так тесто у меня выглядит. Оно простояло почти 3 часа и практически заполнило всю форму. Посмотрите, какая у него ровная красивая поверхность. Перед выпечкой я поверхность хлеба снова сбрызгиваю водой и ставлю выпекаться хлеб в заранее разогретую духовку. Температура духовки должна быть 250 градусов по Цельсию, 482 по Фаренгейту. Первые 10 минут мы будем выпекать хлеб с паром, затем я духовку открываю, снова опрыскиваю хлеб, понижаю температуру до 200 градусов по Цельсию, 392 по Фаренгейту и допекаю хлеб еще 40 минут. Хлеб должен получиться красивый, румяный, с хорошей корочкой. И вот такой прекрасный, красивый румяный хлебушек у нас получился. Обратите внимание, какая у него красивая, золотистая и ровная корочка. По желанию в этот момент хлеб можно снова сбрызнуть сверху небольшим количеством воды и выкладываем хлеб на решетку. Посмотрите, какой красивый и какой румяный. На данный момент хлеб имеет такую хрустящую корочку, хороший стук по донышку, отличное донышко и очень хорошие бока, со всех сторон хорошо пропекся, очень вкусный и очень ароматный. И при надавливании чувствуется, что он очень мягкий внутри. Но на данный момент хлеб еще очень горячий, и такому хлебу желательно отдохнуть часов 8, прежде чем мы его будем нарезать. Я ему решила дать отдохнуть целую ночь, и сейчас у меня уже снова утро, и давайте нарежем хлебушек и посмотрим, что внутри. Режется хлеб хорошо, нож очень мягко входит в хлеб. И посмотрите, какой он красивый и пористый. У этого хлеба получаются открытые поры, при этом они не слишком большие и не слишком маленькие, что напрямую влияет на текстуру хлеба. Хлеб получается ароматный, очень вкусный и очень приятный. Обязательно всем рекомендую, попробуйте. Очень простой, базовый рецепт. И как всегда, если у вас остались какие-то вопросы по этому рецепту или по другим, то не стесняйтесь, задавайте их, я всем отвечаю в комментариях.